Так, значит, видите, друзья, что у нас получается пылесос. Пылесос Каминер, да? Польский, да? Пропорсивал, короче, сколько там, ну, пару месяцев. Пару месяцев сразу повидлетали, вот тут типа такие есть, типа пластмасски, типа быстросъемы такие для подачи воды. вот. Первым делом это все поразлеталось, эти а быстросъемы все так. И потом, зараз тут вот, включишь, Да. Чуй это який звук? Да, и воняю по пал паленым якийсь. Сейчас покажем, что там в не творится. Да, паленые трошки в Сюда Отсюда видите, какая якость, да. Это mm -hmm. ну, же типа, вы понимаете, это же мычий колосос, мычий бы мыльчик, колосос, оно повинно, эта херня, оно должна быть такая, чтобы его вообще ничем, да, mm -hmm. типа там антикислотная какая-то там нержавеющая сталь. Вот, соберите. Поляки. Вот вам поляки, да? Браты наши. Mm -hmm. Наши браты. Все поржавило. Все поржавило вообще просто. А что воняет? Можно щетки. Щетки. Ну, можно щетки достать, да, подавить. Проводка медь или так... алюминий? Я не знаю, наверное. О, он горячий такой, ты что? Это же вот на секунду включили, mm. и все, и он горячий. Надо померить сопротивление, померить. Чего? Обмотки, это может замкнуло. Потому что ну, сильно воняет. То есть здоровый и запах и горячий такой мотор. И на 5 секунд включил